Есть еще один такой момент, весьма интересный. У кого на автомобиле установлена сигнализация, то при дистанционном запуске сработает датчик удара при запуске двигателя. Некоторые сигнализации имеют функцию обхода, при посадке на охрану, обхода датчика удара. Вот. Но это не решает проблемы, так как во время стоянки автомобиля под охранной сигнализацией, как бы сигналка увидит то, что несанкционированно включено зажигание, и, соответственно, сработает. Вот, так же само запищит. Как нам этого избежать? Вот. Тоже небольшая доработочка вот на этот счет. Значит, мы имеем замок зажигания. Вот он у нас идет замок зажигания. Вот. К нему подведен провод, который передает, ну вот уже после включения. То есть идет сработка после включения замка зажигания. Значит, у нас что? У нас сюда подключена сигнализация. Вот. Блок сигнализации. То есть, когда мы ключом включили зажигание, блок сигнализации увидел это. И вот. Дальше у нас пошло питание на бортовые системы. Вот теперь нам, чтобы избежать этого, мы вот здесь, в этой части, в разрыв ставим диод. Вот, ставим. Так, стоп. Значит, на сигнализацию ставим вот здесь вот диод. Вот таким вот образом. Вот. А вот сюда уже подключаем нашу систему. Вот это. Вот, то есть вот этот провод мы подключаем вот сюда. Вот. Вот так вот. То есть в итоге что мы имеем? У нас при включении зажигания через вот это реле, то есть от нашего автозапуска, питание поступает на бортовые системы, вот, запитывает. Но сигнализация, диод не пропускает, соответственно, сигнализация не видит, что у нас работает зажигание. Вот. Соответственно, когда же мы включаем от ключа, включаем зажигание, то все работает в штатном режиме, все как полагается. Ну, собственно, вот такая нехитрая обходочка. Вот. Ну, в любом случае придется постановку сигнализации делать с обходом датчика удара, зоны его срабатывания. Всем спасибо, лайки, если понравилось.